Я бы не она... на давай, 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 очков не хватает Иди в баню <сré> <сré> давай, да, ну, мы надемчика с, с, с будем с тыки контрома даже тут. Давай. Посмеялись и флаг. Слышишь? Давай. Перейдем на это под руль и будем по дорогам кататься. Так ты и е руль. Туду е. в машине брокки. Да, Анатолич. Где Уже ехать пора. Да подожди. Отправляемся? Двадцатый. На часах 13.42. Отправляемся. Так Анатолич не сказал. Ну, так а да. да, сказал. Давай. Значит, я отпускаю цей. Набираю. Что это дал сигнал? Поехали, отпускай. Да, отпускаю, Поплак, не ставь, не. Поехали. Поехали, Да, вот это отпускаю, да, набираю две. Да. Ого, первый вагон сделал, всё показал. Так, переход свободен, стрелка по маршруту. Так, да, пошла. Пошла-пошла. Да. Дежурный отправляет без замечаний. Справа по поезду без зауважений.

много, много, много. Много? Хорошо. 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 Добре. Первый. Ну ничего страшного. Верше страшно. Верше страшно. Верше да. Я дух занят. Вас разумею, я дух занят. Я к шашо придержу своим. Не У нас

за уважение. Там пятка просится прокатиться, или механик, механика с собой. А то есть, одна зеленая. на зеленое. Я его подключал. Как хотите, вам виднейше. А нет, мне виднейше, там начальник стоит с Можно четверту дать, потому что мы трохи задерживаемся. Давай, давай, давай. Давай, потому что мы сейчас минуты поедем, пока билеты отговаривают, не ждевают от товара. Вас, разумеется, стрелка запрошу. по маршруту. Да, не такая. Канальный знак Дежурный принимает лев за «Меча». по поезду без зауважения. Я на беззавещании. Слышу, я не вижу. не Дежурный Вишенка слушает. 20-й отправился в 13.30. Вас понял, 20-й отправился в 13-30. Верно. Yeah. А что у вас с твоей телефоном? Не Ах ты нафиг умеешь Без выхода туда тебе Рации поставили поездные Так они тебя в Самое главное не это, мне не жалко, пускай себя развалят Но они начинают высылать, когда мы отправляемся Херов за что то вот они а остановку дают За полетей пугают Отправимся, пополам летят, Переход в свободе Есть переход в свободе Побудем. Переходить Сигнальный знак С. Вижу самолет вылетает. Машине 25. 25й бойко слухай. Машин приема на первый путь полностью готов. входной эн открывается перед ударом из вам зрозумів, кота в маршрут приймання на станції Вишенька повністю готовий, вхідний сигнал N відкритий. А, Прийняв а машині Я тут зрозумів, що я вырос немножко. А, я зрозумів. Це тепловоз немножко. Черговий Вишенька, ви почули? Що? Тут надо нет, пробивать. На Далі Снесу, сказал на следующей неделе. Прикольно. Тут, Паша, ерунда получается, я тебе потом объясню. В смысле? Со столом тебе так. потом объясню. Так, я, так, ему... Так. я ему, предложил уже на следующую субботу воскресенье взять 6 вагонов. Ага. Шесть вагонов. Ой, да. Мы же не пометим тебя. Же... Сейчас объясню. Берем 6 вагонов три по тепловоза, тепловозу, три по постом, Утром выезжаем за сигнал, осаживаем назад, если мы с той стороны. По кругу обгоняется тепловозом, голову. Но у нас сзади 6 вагонов. Три первых вагона синие грузим по яду, по вишенке. Побываю закрыты, шки закрыты. Приезжаем сюда, я протягиваю хвостом до кассы, грузим ПВ-шки, Потом назад сюда приезжаем, ставим нормально на противоплатформу. Три первых вагона вооружаются, загружаются, три последних закрытые. И так до вечера. Шесть вагонов. Тогда никакого разговора в малом круге быть не может. Понимаешь? А он хочет малый круг открыть. У него не получится физически. Потому что и нельзя, чтобы мы тянули первый раз по повышке -по головой, а потом они были хвостом. Так не положено. Перекидку мы делать не успеваем. А с тремя вагонами мы не справимся, потому что интервал будет не 5 минут, а 25 минут. вот людей больше, знаешь сколько? Вот эти на стоят 20, И мы с этими тремя вагонами не справимся. Либо мы, либо, либо мы так будем ездить с шестью вагонами, либо тогда три вагона по малому кругу. Мы не справимся с этим

приезжаем сюда, я протягиваю хвостом до кассы, грузим ПВшки. Потом назад сюда приезжаем, ставим нормально на платформы, Три первых вагона выружаются, заружаются, три последних закрытые. Ага. И так до вечера. Шесть вагонов. Тогда никакого разговора о малом круге быть не может. Понимаешь? А он хочет малый круг открыть. У него не получится физически. Потому что и нельзя, чтобы мы тянули первый раз по вешке головой, а потом они были хвостом. Так не положено. Перекидку мы делать не успеваем. А с тремя вагонами мы не справимся, потому что интервал будет не 5 минут, а 25 минут. вот людей будешь знать сколько? Вот эти рывышки а стоят. И мы с тремя вагонами не справимся.

Моей... День, Вас машину с приема на первой станции Яблонька. Полностью готовься. Задай сигнал N, открыт, передал ДСП. Горбаль принял машине сбойка. Не учи, Я Не только... учи, учиться, не учи, <так> учиться, не опустят.